Да. Ну, первички, а? не, честно говоря, я не очень переживаю, но просто больше беспокоит само состояние игры. То, что могут проигрывать, это футбол, тут ничего не поделаешь, но то, что уровень слабоватый. Но ну, мы же формируем только эту команду. Поэтому посмотрим. Будут-будут, нет так. Второй год будет получать, полгода, полгода будет играть. Ну мы сейчас хотим же взять выпускников восьмого года вот этих, хотим заявиться на Украину, ну по премьер-лиговским этим командам, получится, будет хорошо. А там там набьем шишек, то тут уже в области будет будет чуть полегче. Мы посмотрим. Это футбол. как малый? Как малый? Ну твой. Что, что, Саня, ага. Саня. Ну сын. Мне, не хочу, не а, слышишь? А, а это. А что, что ты А, Но он, он, он просто что был у меня в контактах. Я думал, все уже все время думал, что твой сын. Он так похож. А. <звят> <зв

Молодые, посмотри, нас, вот, в один день нельзя срать три игры, ну нельзя сырат три игры. Ну <говорит> они же деньги все хотят за деньги. Все деньги. Ну я хочу тебе сказать, когда-то раньше мы играли по, по две игры играли в день, но раньше же другой был футбол. Сейчас же смотри, все скорости, все. Они эти бедные 90 минут как отбегают, потом они уже... 90 минут отбегают, и им уже неделю надо восстанавливаться. Они же еще и дохлые половины, знаешь. А это... да, да, о чем ты шумак. говоришь? О чем ты говоришь? Шумак. А мы играем, я смотрю на наших, это просто ужас, блядь. Где ближе? Да, дохлые, все дохлые. Технически теперь сейчас был встречный раз динозавр. Угу. Из двух команд, ну, старшие, старшие, пацаны, восьмого года, да? Из двух команд, один малыш, и тот и девятого и и года, такой, с мячом что-то можно сделать. Да. А то ж дуб А все остальное, да, что попало. bum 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 мальчишка с взяли. Саня, вперёд, Хороший, смотри, какая фактура. Да, он, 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 он седьмого года. Фак... Фактура хорошая, такой и старательный такой. Там где-то два малыша, брата, ну просто талантящие, видно, что дети классные пацаны. Я звоню в этот... Не спрячь, не Все, сгадься, работают. ну талантливые, два классных пацана. У родителей деньги есть. У них, блядь, села забитого, вот Дети пропадут, ты понимаешь? Талантящие дети. Денег нет, не надо, да? Не, ну мы сейчас берем, мы сейчас с области берем детей хорошие, которые есть без денег, все смотрим, но там же все равно ты же понимаешь, ну без денег как? Э, то есть мы-то ничего с них не берем, но выезд, что-то там каких-то 100-200 гривен можно, они должны как бы найти можно, помочь думать. на этот транспорт. Ну это жизнь. Вот, поэтому тут... Давай, давай, давай. Кружка, да? Куда уж не залезла? Курниай! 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 Курниай!

Ваня, Ваня. судить высшую лигу. Это со всеми его минусами в лишнем весе. Он, блядь, настолько разбирается в футболе, что тут вопросов нет. Вратарь у них совсем молодой мальчишка. Такое впечатление, что 99-го года. Очень-очень молодой. Даже вообще и лицо детское. Насколько грузины всегда выглядят взрослыми. Но вообще ребенок. Бросает нет, я бы за кровью бросал металлу, он бросал, да. По а. а центральной линии вот отсюда вот, вот отсюда вот, на угол врата, Сальто делал. Да? Металлургия. Ну, сейчас он что делает? Разбивается. Да, становится да. на мяч, ноги ага. на дверь, и на их удары. Ну, амплитуда, конечно, сумасшедшая а все...

Это засиделся. Они наигрывали, я так понимаю. Но это засиделся я и 15, все. Ну да. Один только я видел вон. Ну, вот тот вот мальчишка наш, да, 10 номер или 13 какой-то. Ну, у них примерно задача та же. Подготовить этих детей, да и выпулить их куда-то. Подальше. Чтобы... Много очень детей невостребованных, к сожалению. Ничего не поделаешь. Да, и поэтому попадает. на да. хороший такой пас.

Олег! Вставляй-ка, бело! Олег, давай! Управ, Олег, Олег! По А как и сейчас трактуется игра рукой? Вот сейчас попало, он даже не успел оклематься, ему попало в руку. Чтобы он изменил направление, да, надо? Вот это есть... вот рука, вот это рука, вот это Если Естественно, пора не руки? Естественно, это а не рука. Ну, смотри, вот он сейчас выбивал, рикошет, и у него вот, ну, руки, вот просто попадает сюда. Ну, может, такой стратегия. Ну, то есть, это все на, раз... на рост от судьи, да, я так понял? потому что... Вот такой хороший, хороший. Ну, да. когда явно срыв атаки, это понятно. Ну да, да. Не, ну то понятно. Ну, был момент, когда Белан Кей, по-моему, да, играли. Когда вот, Фельдин, когда Тухачири падал, угу. летит и начал угол падает. угу. Может, он не он, поставил, он, да. Как он может срыв рукой? Конечно. В этом положении? Не, ну вот то же самое сейчас. Он вроде как выбивает, еще сам не успел сориентироваться, а его подскок и в руку. любой кусок мечат, и было Ну да. Калина хочет продлить контракт с Украиной. Я, я, честно говоря, туда как бы не... У нас, у нас не самое большое зло, Калина. У нас много других вопросов, которые... Диза, диза, диза! Первый! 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 А ну, толчок. Бегай еще, Аба! Ну, кто же такая же, да. Ну, и туда, и туда, дал, а это вот туда, туда дал, это... да. Да? Значит, в эту сторону, вот там, в мы сторону. изменил направление, конечно, то есть, да? Конечно. Ну, тут тоже, да. Тут тогда он летел вверх, попадает, и, ну, то есть, тоже изменил направление в противоположную сторону. Сейчас, значит, плюнся, на самом деле. Низом. Да, погода, смотри, какая сказочная для ударов да, низом. Саня, шире, Саня, освободите зону, сарай, уйдите оттуда. Зону освободите, что вы пришли туда, людей привели. Так.

どうして ворота по головам. Давайте по головам. Первый. Ну, Первый. Да, ну как можно такие вещи? Есть, ну, блядь, ну, ну, не попади Окей, ты в ворота. ну мячу попади хотя бы, блядь. Но ну, он летит же полчаса, видишь? Если рикошет был, можно было, конечно, его не прочитать. Но он же прямой летит, никому не цепляет, блядь. Вот в этом весь класса будет. Конечно, понимаешь? Одно касание надо, больше ничего не надо, и ты повел один ноль.

没有 наверху здесь, я снимаю, я же тебе говорил. Наверху, конечно, да. А что? Не, ну я же наверху, я же я снимаю, живу, я же рассказываю. Угу, давай. Зачем трогать мяч этот? Ну, блядь. Я не понимаю. Ну вот это детский сад. Ну где? Куда их готовить? Их куда-то продажик выгонят завтра с раной метлой. Этих футболистов. Взял мяч отбросил, он уже в ауте там лежал. Но на метр бы ему меньше пришлось бежать, блядь. Тьфу, ты, еб... У нас преждено? Равных лев! команд Киевской области не было. Такие? Я, я пришел. Кто пришел? Кто пришел? Лев! Лев! Равных не было. Что-то поджали с Красиво. Ну, ё телега, ты ё... Твою мать, блядь. зачем бить? Сука. перебрось просто. Блядь. А прикинь, Ты как классно, скажу, контратака Сам ещё, блядь. Открыл. Вылазь оттуда, Ну, да. Ну вот это, ну как раз, понимаешь? Вот это класс. Пацаны. Да убирай, он же защитник уже остановился. Что хочешь, туда, сюда, не, убирай не, вправо, влево, Конечно, он уже вышел.